Друзья, всем опять доброго утра. Я уже который раз вам говорю, но мы так довольно-таки долго будем в Уганде находиться. Сейчас мы едем смотреть шимпанзе. Надо выезжать в 5 утра. Очень здесь целая такая интересная процедура, которую я расскажу попозже вам. Так, друзья, мы начинаем вот поход к шимпанзе. Я вам просто одну интересную штуку покажу. Вот эта штучка. Знаете, что это такое? Никогда не догадаетесь. Так вот, это если вы, допустим, вы пойдете, мы сейчас будем в настоящем диком лесу идти, и вдруг у вас с вами что-то вы заболеете, ногу пораните или еще что-то, но это тот средство для эвакуации, ну, так называемые носилки. Вот, ну, мы вот зашли, где здесь представлены всякие черепа, ну, такое здание небольшое, где, ну, сейчас нам будет рассказано про обезьяны, какие живут в этих лесах тропических. Но это даже не тропические, это экваториальные. Вон, видите, гориллы. Вот. Есть такие вот марионки. Вот. Смотрите, сколько бабочек здесь. Здесь просто в Уганде огромное разнообразие животного мира. Так, друзья, вот мы уже пошли искать обезьян, шимпанзе. Здесь целая история. Он нам сейчас рассказывает. Все, что я понял, я вам сейчас расскажу. Их всего в Голландии, говорю. Вообще Уганда считается столицей мира, всего мира шимпанзе. Здесь живет 1400. И они живут не просто так, как вы думаете, вот так, что просто они живут своими комьюнитями, ну, обществами. И они как бы всего здесь 13 обществ их. Вот. И они друг другу воюют, эти общества. Они вообще... И вот мы уже слышим, мы сейчас идем прямо еще по дороге, мы еще в лес даже не зашли, мы уже слышим, как они кричат там. То есть, и мы сейчас идем их за ними наблюдать, за этими шимпанзе. Bene, ciao. Так, друзья, мы сейчас охоте за обезьянами, ну, фотоохоте. Вот это кушают слоны. Они здесь тоже и кушают, и ходят. Да. И они, знаете, что я, оказывается, не знал, а в Африке есть два типа слона в Уганде. Одни форест слон, которые, ну, в лесах и дождевых живут, вот в таких, то есть, как этот. А другой слон, это саванный слон. И вот одни слоны здесь ходят, поэтому у него здесь ружье, видите, ну, АК. Так, наконец-то пришли. Так, они сделали остановку. Смотрите, это сейчас они завтракают.
Thanks for doing it. Yeah. Yes. Then I'm having another one called Switzerland. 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 Oh, thanks for doing it. Ja. Все, мы это сделали. Now. So this is your envelope. You Yeah. just put them back. Yes. So everything's okay. Okay. Thank you very much. I- Thank you very much. I wish to receive you next time. Yes. Okay. You bring your sons and daughters. Yeah, Also okay. enjoy. Yeah. Oh, my wife, would you like buy t-shirt? Yeah, you will just come enter there. Друзья, знаете, чем еще знаменита Уганда? Не только животными, она очень знаменита своими чаем. Здесь очень много выращивают чая. Вот это сейчас они собирают чай, который получится черный. Видите, как собирают? Вот так вот собирают, друзья, чай. Мы уже едем, наверное, километров 5 или 10 даже. Вот везде чайные плантации, просто везде. Просто везде. Я вот куда вам показываю камерой, даже не обхватить этого всего. Видите, как он собирает? You want to try? No, you should come and try. Yeah, come please. Muhe n'urugega barwana naro. This is black tea. Muhereza urugega. Every day. Alikumena mimi singi. Mweke mbili na nusu. Wewe. It is no. Oh, Mbili na nusu. okay. Только, они говорят, собирать только верхний самый. Sorry, I speak Russian. Sorry. Собирать только вот верхний. Не сюда нельзя заходить. Я сейчас попробовал, ну, немножко вот сюда сделал, откусил или что-то. Они сразу сказали, не надо так делать, потому что ты ломаешь нам чайную плантацию. И потом вот так сюда надо ложить. Окей, no. Thank you very much. Так, друзья, всем салам пополам. Мы сейчас идем, как я уже сказал, на кратер. Вот это наш проводник, вот это моя палка, с помощью чего я иду на этот кратер. Вот это коза местная достопримечательность. Сейчас. We can make hats, Yes? we can make bags Ага, out of this papyrus. ага. And also from the papyrus, we can use them when we have in our local communities, if we have like traditional ceremonies. We use these ones for decorating around homes when there are some parties. Ага. in the local communities. Ну, вот с этой папайи, ну, как-то я не знаю, как она правильно называется, и, может быть, знает, скажите. Вот, они очень много чего делают, одежду какую-то, шапки и так далее. Также применяется в еду. Вот именно вот это растение, которое сейчас вы видите. They look like when they are still young. Это сладкая картошка, друзья. И мы сейчас идем по земле общины, вон там девушки стоят. Вот, они здесь выращивают это все. Ихний дом вон там, этой комьюнити. Вон, видите, домик. Вот, это картошка. Они выращивают вот так, видите, как выращивают. Там, в джунглях, ну вот в лесу. Вот так вот. А мы сейчас поднимаемся все дальше и дальше.
я вам скажу, ребята, если кто в Уганду поедет, обязательно перед этим позанимайтесь спортом, потому что действительно придется очень много ходить. Ну, если ходить, то придется то в горку, то с горы. В принципе, надо быть подготовленным это. И потому что влажность очень большая. Вот мы сейчас идем, он идет вообще ни капа пота, а мы идем, блин, все уже потные. Now, I told you before, Yeah. in the community here, Yes. we are sensitized by the Uganda Wildlife Authority to plant more trees. So now you can see, Oh. this is agroforestry. They are planting eucalyptus. These are the Aha. ones. They plant trees everywhere in each local community Ага, or in each family. ага. You have to plant 10 plus more trees to keep and maintain the nature around here. То есть они выращивают вот эти эвкалиптусы. Вот, вон видите, идет она рабочая, которая работает здесь. Вот, и она это, они все это выращивают. Так, друзья, смотрите, видите, чернозем и вот грядки такие у них, мини-грядочки. Вот. Это касава. Я не знаю, что это такое, ну, потому что он так говорит, я не могу понять, что это такое. Вот, поэтому вот так вот, касава. Они в этой комьюнити очень много выращивают этого растения. Окей. Да. These are now talking about beans. Бинс. Yeah, beans. This is how they look. Это фасоль вот эта, друзья. Моя жена сразу узнала, это фасоль, бинс. Beans. Beans is English? Yeah, English. Then Bean. in our local language, Yeah. we call it evihiba. Эбихиба. Evihiba. Эвихиба. Ah. Ага, эвихиба. Фасоль по-ихнему так будет. Боны, да. Мы на всяких языках говорим. Здесь на стольких языках сейчас мы говорим. На смешанном английско, русско, африканско, белорусско, голландском языке. Да. Косточки. Со своим водителем, ну, который у нас, он же гид. The Yes? evening hours in our local society, the evening hours is like time for resting. So that's why you see these boys are playing some football. Футбол, yes. Ага, ну здесь вот они, дети приходят под вечер уже сюда поиграть, когда жара стихнет, потому что сейчас у нас прохладно. Вот, потому что мы как бы в горах находимся, больше на 1,5 километра над уровнем моря. Ну, дети, видите, как играют. Да, смотрите, как красиво. Иди, Кира. Господи, что это? Блин, это не я кричу, друзья. Посмотрите, какая красота, друзья. Я не успею, ну, не устану повторять. Друзья, я вам обещал показать уникальные виды. Кстати, сюда очень мало туристов ходит. Ну, практически это не туристическое место, это просто я очень понравился нашему гиду и этой фирме, которая организовала эту всю поездку. Ну, просто я с ними в хороших контактах, терочки такие у нас все было, там я им дал всякие презентики. Вот, и они мне сказали: ладно, Дмитрий, мы сделаем тебе незапланированный подарок. Итак, считай до 3. Раз, вы пока соберитесь. 2, 3. Итак, смотрите, я пока просто помолчу, вы наслаждайтесь. Так, вы смотрите, друзья, видите, банановые деревья только вот посадили, вот ну, там на прошлой неделе или там за месяц до этого, он сказал, посадили, да, за месяц он сказал.
И в декабре можно уже бананы срывать. Представляете, как здесь растет? Палку, вот эту палку посадишь, и через неделю, через месяцев 5 можно уже, она уже вырастет, эта палка. Вот посмотрите, прикольно, да, какая земля, здесь все растет. Все полностью, что хотите, то и выращивайте, он сказал. Земля очень плодородная, просто. Она черная, вот он нам показывал, не знаю, я вам показывал в каких-то видео, просто я уже снял столько видео всякого. Вот, картошка, помидоры, все растет. Вот, поэтому интересно. Я даже не знал. Я думал, честно, в Африке, что ничего не растет, потому что, или мало чего растет, потому что жарко очень и влажно. Нет, он сказал, растет все. И действительно, он нам показал все, как это растет. И вон те бананы, которые, банановые деревья, которые вы только что видели, пальмы, вот такие вот вырастают. In December, this banana, January. Yeah. Начиная в декабре, в январе они уже практически вот такого размера приобретут. Представляете, вот, друзья. Да, вон они виднеются, там бананы уже, вон видите. Так, друзья, пока мы вот еще гуляем по Африке, сейчас мы просто столько деревень уже прошли, рискнули все-таки погулять. Это кофе, кофейное дерево. Но это не плантация, это просто она вот дикорастущая. Вот так вот выглядит. Он нам показывает, как она в стадии созревания. Вон, видите, сначала она зеленая, потом она начинает оранжевая становиться, краснеть. И вот такой вот становится. Сейчас я вам покажу. When coffee is ready, turn red. The red is ready. Yeah, now we remove peeling. Ага, чешую, достаем чешую. Seed has to be dry. Ага, and that вот само кофе. So seed will be dry. When it is dry, it becomes black. Ага. So when it is black, after drying it, we roast it. Roast coffee. Yes. So the way we roast it, we can get coffee, Yes. put like in a pan or a large saucepan, put on fire, then start stirring. Ага, it его around, обжигают, потом, да, around, сушат, да. until it becomes hard brown. Окей. So when it becomes hard brown, Yes. you can either consume the seeds, Ага. or it can either further go to the factory Окей. where they make the coffee that we drink, and they crush it and it becomes into powder. Ага. We Окей. drink coffee. Ну вы все поняли, короче. Так, друзья, это местный продуктовый рынок, овощной, скажем так, вот картошка, видите, продается. Прикольно. Как картошка даже лучше, чем в Беларуси, я вам скажу. Смотрите, сколько арбузов. Блин. У них, конечно, овощи и фрукты, это просто жесть. Какая вкуснятина. Серьезно. Просто очень вкусно. Нам так очень нравилось все. И нравится до сих пор. Картошечка. Вот это редиска, наверное, большая такая. Мы сейчас потихонечку идем в место нашего проживания. Я вам показываю жизнь Уганды из самой-самой ее глубинки, изнутри. Wait few minutes, come take, Yeah. then eat. Он сейчас объяснил, наверное, кто-то уже понял, что вот здесь прямо люди приходят и готовят еду, жарят вот это, как это, Кира, называется? Матоки они здесь жарят, яйца здесь жарят. Нам предлагали яйца взять, просто у нас и так аппаратура набрана, посмотрите, сколько мы все в аппаратуре, и сейчас ставите эти яйца варить. Вы, наверное, поймете так, что здесь можно яйцо сварить.